Здесь должен был быть ответ нашего руководителя. Ну, я не знаю. Полиция же велико может... Ну, смотрите, вы можете подать своему, руководителю. Дело в том, что мы сейчас... Давайте, я Игорь Викторович. Мы поедем, напишем вас сам... на вас... На меня? На, на меня что? А давайте, будем... давайте я вызову офицера, чекай. Я вызову офицера и передай ему... потому что... Я... Вот так вот отвечают, видишь, 7 9 девятого написали. Они получали у нас еще с каргу, но получили прибут. Плюс в журнале у вас еще, еще есть еще один журнал. А что вы все скажете? За знаки. Машину забрали. Да. Игорь Витальевич, вы можете старше, чем я руководитель. Масковый. Василий Михайлович, вы пришли хлопцы из дорожного контроля, руководитель. И хотят бы говорить с старшим, кажется. Кто там ответственный, или кто, кто по знакам. Сейчас прийдет, да? Да, сейчас прийдет. Старший инспектор, Никам, Заступник на, на, данный момент. Почему на данный момент? Переживайте, что не будете mm -hmm. заступником? Нет. Или я... будете начальником? Нет. Почему? Слушай вас. У нас до вас большая претензия. Очень большая. Пойдемте я... вас... наверх. Да? Да. точно. Возьмите, пожалуйста, журнал сказки предложений. У вот нас Да, У него было написано заявление на прошлой. Да, да, было написано заява, было дан официальный бланк, плюс еще было написано заява определенного журного журного, ну, как называется. Ну, у вас есть еще есть один журнал. Вот. Угу. И до сих пор ни на одной из этих заяв не поступило нам прийти. Также нету в журнале описка руководителя, что ваша заява рассмотрена там то-то, то-то, то-то сделано, и стоит его Журнал с предложений. Для чего предназначен? Для того, чтобы люди офицеры там. Э, люди развернулись, и... а офицеры а повели здесь. Этого нету. Вы знаете, это работа для уже для прокуратуры. Я, не, ну, не, я говорю, как оно есть. Это работа, потому что здесь грубо нарушены наши права, в первую очередь. Мы звернулись, мы написали заяву. Есть даже видео. Ну, а мы там знаете, какие установили, там табличку установили, по виду наближения до пустота. Вот эти. Табличка, которая у вас стоит, mm -hmm. обычно там посты и там все остальное, ну, она ни к чему не обязывает. В правилах дорожного движения не указано, что при установке данной таблички водитель должен скидывать скорость до стока-до стока-до стока. Но правило конкретно сказано, на тот момент, когда мы говорили, лично не зря, не смотрю. Но правило конкретно сказано, что под каждым знаком, который обмеживает, скорость, так, так ну, должна да. установлена дополнительная табличка, которая показывает ну, суть. Так, так, у нас є інженер, по дорогах, людина, яка відповідає за дороги до знаки. То, Були встановлені додаткові таблички там, до деяких Можна знаків. ось Круглий, а 50 метрів попівчик. Теж саме там. Знак ну, доїздки по знаку 50 надо. Реально воно не має на надати, під кожен знак поставити знак. Ми постановуємо дорожній знак, табличку дорожнього знака. Що я вам показую? Показує наближення даного поста. Смотрите. Это сильная редакция, которая из обновляется постоянно принцип разом с.

перед ним показано, что, смотрите, если вы найдете, что э, вот, определение этого знака просто дает, что там надо скидывать скорость, то да, это ой, но только, <сؤال> нет. Там не, <сؤال> это, это не табличка. Не да, <сؤال> да, <сؤال> я, не говорю ничего, ничего про информацию. Она, она информирует участников дорожного руку, что на данный, до, до данного наближения 450 метров данного находится пост и, после него стоят знаки обмежения. Смотрите, Додатково дедково становится дорожный знак. Mm. Дорожный знак. Дорожный не у нас установлены. Вы, смотрите, что я, что я, вам не мог порекомендовать. ваш знак. Но он должен находиться под знаком 70. Давай вопросов ну, ну, не будет. Ну, да, По 30 -20. у вас стоит пешеходный переход. Все супер и идет полоса. Потому что конкретно сказано, 3.29, 3.31. Если так разобраться, получается, нам тоже знать, что поставить. Да, да, да. No. Под кожним знаком должно mm -hmm. быть... Здесь же просто не написано, видите, no. за зі знаком, або вже Обов'язково додатково встановлюється відповідна не знаки, обов'язково. Я вас розумію, зато э, згідно дислокації, розумієте, дислокацію э, стаціонарних постів, то все не положені в Києві, не <звістані> виставлені. <звістані> це, це не наша э, це служба, я не, не юридик. Юрисдикція у нас є передбачена схема стаціонарного поставлення дорожніх знаків, все відповідно згідно дислокації постійно, скільки метрів, що як воно все виставлено. Но, у, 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 кожен пост кожен був у Києві, всі три пости, які знаходяться на Закарпатській області. Я, це все знаю, я це все знаю. Я вам скажу, ось ситуація по, по Херсону. Така ж так Наші активісти почали писати, в результаті, під кажем, хорошим знаком, появилась табличка «Пост для все, і вопросом не було. І в одну сторону, і в іншу сторону. Ну, Саме давайте дивіться давай, тоді. Давайте, давайте ми так просто, щоб це питання входить на раз. Я вам, я вам... Ну давайте, давайте ми так приділимося. У нас є три натри. Брім так. Пораз. Ви говорите, що, допустимо, мукачував один, це й кілометрів, дрім начало то. Дуть у нас 70. Так, ходімо щось дочок. Знак день. Да. Так, все. От ми беремо образно. Після да. нього йде 50. Да, у вас там стоїть перед переконували. Після того йде 30. Так виходить, що під кожен дорожній знак я маю поставити знак дає. А здесь ви можете поставити пішохідний переход. Здесь потрібно пішохідний переход, Ну, дає. Беремо цей напрямок. Так само встановлені знаки, які показують. Ви розумієте, давайте будемо брати людську сторону і то все, як воно воно є. Те, що могли дорожники, вони поставили. Вони поставили знак да їй. поставили информацию, ну, табличку до Шоп указывает на ближнее до поста так, и, вот, и и и, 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 под этим знаком еще поставить сверху поставить 70, и вопросов не будет. Все. Понимаете, как это? Нет, я тут все разумею, я вас прекрасно если, Если этот дорожный знак, он там буквально, сколько, 30 метров, да, друг от друга не отходит? Ну, где-то так, до где 30 Нет. метров. Если, если ваше расположение соответствует тому, что 70 будет находиться здесь, и знак вопросов не будет. Я вам объясняю, что согласно того знака, который у вас там 70 снижение скорости, там можно ехать 90. и 90. Я вам объясняю, почему. Не знаю, не потому не что не, то том дело, потому что 70 он стоит с нарушением, под ним нету ничего. Ну, я вас, я, я, вас... Все, мысли, у да, 45, ребята, я думаю, вот ход ваших все. Просто под каждым знаком табличка, и это дает вам возможность, когда действительно, если кто-то нарушил, привлекать к привязанности. Все. А так это просто будет очередной спор. Вам нужны споры с водителями умными? Нет, у нас споры... ну, согласитесь, не нужны. не нужны. споры никому не нужны. Вот Я мая культура первым э, и пова один дома. Если получается, водею все, знаете, подыхать сознательно, сознательно нарушает, сознательно нарушает. И, и начинается спор, вот. понимаете? Вот, в том, что я понял. Смотрите, есть, есть какой-то момент, когда водитель эти собаки вырушает. Просто вот то, что я прошу от вас, да. если вы это устраните, водитель уже не будет нарушать, а если он будет нарушать, то за это должен быть отвечать. Понимаете? Ну, это правильно. Ну, давайте просто, давайте уже приймем, берем дорогу отсюда с той стороны. Там только надо да. под знаком 70 или знак 70, если он соответствует вашей схеме. Ну, вашей, вашей схеме. оно воно воно, так само стоит на каждом стационарном потому что не может може участник руку ехать, там уже позволяется 90, раз, два да. Тут ехать 90, и сразу стоит знак 50. Если этот знак 70 oculas. будет стоять там, где у вас написано дарить, то вопросов вообще не будет. Под знаком 50 у вас стоит знак пешеходный переход, это обязательно водитель должен призупанниться, остановиться по нему все. Дарьем, ты в сторону вместо На виноград сюда, да? Но на виноград я сейчас не смотрел. Я надо буду пересмотреть, что какие там знаки стоят. Я не пересмотрел. Может, результаты и номер телефона. Прозвоните мне, так. что вы имеете желание, не имеете желание, нет, что вы можете мне написать. Звоните мне, скажите, в какой-то позиции. Поэтому я думаю, что мы в устном разбирались. Я сделаю, надам вымогу. Смотрите, мы не от вас требуем, мы не требуем. Мы просто просим, чтобы вы через свою службу дали, что, дорожникам дорожника, доработать знаки, ну, додать знаки, или же... Ну, это сами разумеется, что... Я дам їм можливість на те певний тримати час, да. щоб вони не думали, що воно зробиться за тиждень, за два. Допустим, я даю їм, термін. Я їм даю, даю термін. Я думаю, що так, около, около місяця, місяця да, так. Ну давайте, вот у нас камера фіксується, ви спробуєте. Можете писати, вас... писати, можете писати можете звіздити, я даю вайму". у нас войну. Ось да, моя да, да. даю 0,1 даю вимогу, щоб по 9.01, 02 вони по мозові устанені. Яка да. буде відповідь, да. я даю матеріали, і ми тут питання. Я, я к вам ще потім прийду, і до відповіді я вам я дам. Я нічого не маю боти, ми вас чекаємо, це ставим, все, що все все, все у нас От, От, у мене, тут я думаю, ну, є. Здесь нету нюансов. Просто вот, допустим, вот этот знак элементарный, это знак 771, его просто, если ваша схема позволяет его перенести на эти 30 метров. Мы поставим, что же мы поставим под него знак ДАИ. Потому что О, там что все равно, понимаете, он мусит участников дорожной руху, должен стоять знак ДАИ, он должен стоять, чтобы попереджать, чтобы допустим, где на ближе, это стационарный вопрос. Да, на ближе. Но сам по себе этот знак, он э, на ближе не дает никакой... Ну, я вам говорю, потому что он дают информацию. Да, мы а это, и... это уже будет ваше ограничение, да и ограничение. Спасибо. Это, это... Да. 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 Все, а потом я в течение двух недель к вам подъеду, вы скажете, что у вас уже можно придет, я вам...